Друзья, привет! Всем из солнечной Архипо-Осиповки. Сегодня, наконец-таки, пришло к нам лето. У нас солнечно, жарко, тепло, очень много людей на побережье. Наконец-таки люди радостные, счастливые, что они просто так приехали в дождь посидеть в номере. Пьют пиво, пьют вино, кушают, купаются, загорают. Ну, в общем, отдых в полном разгаре. Сегодня у нас еще открылись две точки с мохито и с коктейлями. Так что будем вам все это показывать. Вот здесь вот, прям возле входа в Альбатрос, у нас мохито, молочные коктейли. Мохито цена 150 рублей. Молочные коктейли. Всякие разные сиропы. Так что вот, людей уже много. Ну и вот пришла я в центр и хочу показать вам вот наша точка с мохито, но ее будут переделывать. Делать ее тоже будут, скорее всего, вот с белыми буквами, вот такой коричневой, потому что сейчас все переделывают именно вот так. Просто коричневый фон и на нем белые буквы. Об этом я уже неоднократно говорила. Вот, тут везде все так. То есть все будет вот в таком черно-белом цвете. Ничего цветного тут уже не будет. Не знаю про торнадо, будут ли они переделывать свою вывеску. Но везде, получается, переделывают. И мы в том числе. Ну вот, дошла я до центрального пляжа. Тепло, хорошо. Температура воды написано плюс 16. Воздуха плюс 21. Ну, пойдемте на пляж, посмотрим, сколько там людей, какая водичка. О, да, людей много. Люди, наверное, на карантине наскучались по морю. Поэтому вот сейчас здесь людей как хороший сезон, прям в июле, наверное. Очень много. А купаются тоже. Но купаются немного, потому что, скорее всего, вода не теплая. Но вода чистая по сравнению с теми днями, со всеми. Здравствуйте. Да, честно говоря, так не хочется никаких дождей. Уже так прямо я рада, что лето все-таки, наверное, к нам пришло.
Вчера еще не такая была погода, как сегодня, поэтому люди больше гуляли, а сегодня они все на пляж пришли и кайфуют, загорают, наслаждаются солнышком. Матей. Сейчас вашему вниманию хочу представить столовую «Одиссей». В ней мне нравится обедать, и ужинать, и завтракать. В общем, очень хороший повар там, вкусно готовит, и цены мне там нравятся. Даже по сравнению с Кошеловым, несмотря на то, что там один хозяин. Вот, находится это на улице Школьной. Вот она, эта столовая. Напротив шаурма, блины. Сейчас посмотрим цены. Окрошка, кстати, здесь очень вкусная. Мне тефтельки нравятся. Такие вот десерты. Клубника. Первая кушать будете? Здравствуйте. Первая будете? Нет, второе буду. Так все вкусненько, красиво здесь. На одну тарелочку? Да. Котлетки еще мне здесь очень нравятся. Вот такие тут вкусности. Креветочки жареные. Семга. Свинина. Форель жареная. Окунь морской. Даже треска жареная. Не видно, наверное, вот она. Минтай. Ну и вот так вот. Картошечка. Маленькая такая. Ну, в общем, вот так выглядит эта столовая. Всем рекомендую, потому что сама здесь кушаю. Порции у них достаточно такие объемные, хорошие. Котлеты не маленькие, а большие. Если в Кошелове там маленькая котлетка, то здесь такая прям почти с ладошку котлета. И стоит 95 рублей. Ну, цены я поснимала. Так что вот, имейте в виду, если вкусненько подкрепиться хотите, то столовая вот Одиссей. Это место мне нравится.
Сладкая вата уже на каждом шагу для ребятишек. Так что, ребята, пишите комментарии, если вам нравится Архип-Осиповка. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.